Пять вопросов. 5 Я знаю, какой будет ответ. Нет или да. И пять вопросов. Нет или да. Всего их 10. Начинаем. Бесконечная коррупция в Украине. Политическим репрессиям в Украине. В нашей стране. Нет! Совковой экономики. С Запугиванию народа властью. Нет! Пусть слушают. Пусть слушают, кто здесь собрался. А теперь... Свободному и справедливому выбору! Защитите прав человека. Ассоциации с Европой. Демократии, в конце концов, в нашей стране. Слышали? Кто нас не слышит? Вот такая мы на... Нас здесь не заставляет никто говорить или стоять. У нас это наш свободный выбор. И никак по-другому. Я вам признаюсь, если бы я не верил в нас, я бы не стоял на этой сцене. Я бы не поддерживал. Я бы не был на Майдане. Если бы я не был уверен в своем брате, если бы был обманщиком, если бы он просто-напросто имел какие-то корыстные цели, я бы никогда его не поддерживал. Никогда в жизни. Я горжусь вами. Я У меня спонтанный вопрос. У меня спонтанно вопрос. Я представляю здесь не политическую структуру. Я не политик. Я даже не в партии своего брата. Представляете? Я не политик. Не политик. Но я активист политический, такой же как и вы. А я вам задал вопрос. Виталий Кличко. вас и уважаю. Слава Украине!